Слава Богу, братья и сестры. В первую очередь я хочу Господа прославить. Ему пусть будет слава в нашей жизни. Он на первом месте в нашей жизни. А во вторую очередь я хочу наших мам поздравить и бабушек наших, и пожелать вам долгих лет жизни, здоровья, счастья. Пусть вам будет благо. Мы вас любим, и пусть Господь вас благословит. И я спою эту песню в назидание детям и в утешение мамам нашим и бабушкам. По ночам звучит надрывный кашель, старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма были только очень редко, и тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: детки, вам ко мне собраться хоть бы раз. Ваша мать согнулась, постарела, что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у этого стола. Вы под этот стол пешком ходили, песни пели часто до зари. А теперь разъехались, уплыли, улетели, вот и собери. Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал кричать: дети, срочно, только очень срочно приезжайте, заболела мать. Из Одессы, Таллина и Игарки, отложив до времени дела, дети собрались, да только жалко, у кровати они у стола. Гладили морщинистые руки мягкую серебряную прядь. Так зачем же дали вы разлуки так надолго между вами встать? Мать ждала вас в дождь и снегопады, в тягостной бессоннице ночей. Разве горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам? Дети, помните, пока есть мамы, приезжайте к ним без телеграмм. Дети, помните, пока есть мамы, приезжайте к ним без телеграмм. Слава Богу.